Здравствуйте, уважаемые зрители и подписчики канала. Вот кому интересно, если про декоративный камин. Вот так он выглядит с обратной стороны. Вот соединение с отходов все. Поэтому единственное новый материал, который вот сейчас закрепил, это вот лист на заднюю стенку. Саморезы, конечно, тоже новые. Дело потихоньку продвигается. О какой-либо декоративности судить пока рано, но он стал уже прочным. Он такой прям основательный. Уже садился на него, он меня вполне выдерживает. Ну а во мне где-то в районе 90 килограмм точно есть. Привет всем. Процесс идет. Камин обрастает. Декоративный, конечно, камин. Кто регулярно смотрит видео, кто постоянный гость, либо друг уже канала, тот знает, что пятнашка стоит и стоит уже продолжительное время. Вот сейчас хозяин купил запчасть и думаю, что дело сдвинется. Причина не была ясна, из-за чего мотор, можно сказать, встал, потому что гнало охлаждающую жидкость в глушитель. Сейчас увидим причину, потому что ГБЦ снято, головка не отмывалась, и поэтому очень хорошо видно, в каком цилиндре была беда. Вот здесь нагар есть, но работали цилиндры. А вот здесь все отмыто. И как видим, качество нашего антифриза. И видите, во что он превратился. Все позабито. Сколько от него всякой дряни осталось. Так вот, что я хочу показать. Где попадала жидкость. Видите, да? Вот прокладка, металлизированные кольца. Вот здесь вот должны прилегать. А вот здесь вот разрыв. Проела головку нашим антифризом замечательным. Хотя на воде эта машина не ходила. Это машина брата. И вот смотрите, что происходит. А братишка в нее что попало не лил. Покупал в магазине, в автомагазине, а не где-то там, не пойми, на какой уличной торговой точке. Но видим, что получилось. Слышу характерный звук. Подъезжает хозяин, однако, транспортного средства. Сделал предварительную очистку поршней и плоскости блока от всякой грязи, от остатков старой прокладки. Но это так, первично. Это еще, конечно, будет все промываться, продуваться. А теперь нужно избавиться от остатков вот этой непонятной жижи, промыть рубашку блока и тогда уже начинать потихоньку собирать. Потому что, ну, смотрите, все отверстия, все тут позабито. Ну, для начала сейчас притащу компрессор, чтобы можно было тут немножко попродуть. Закрою цилиндры сверху тряпкой и выдуть эту хотя бы грязь. А у нас, как всегда, когда не нужно, такой долгожданный в кавычках дождик пошел. Ну да ладно. Думаю, что он идет на пользу. Попрут грибы расти. Чтобы слить остатки жижи, нам нужно добраться вот до этого шланга, который идет на подогреватель охлаждающей жидкости предпусковой. Но нам мешается модуль зажигания.
Поэтому сейчас будем полностью снимать с корпуса. Приобретен был вот такой комплект на определенные нужды. Светодиодная лента. Продается у нас в таких бухтах по 5 метров. Ну, пойдет здесь, как посчитал, 2,40. Вот такой вот куплен контроллер и сетевой адаптер, блок питания. Но блок питания это только для теста, потому что у него запас мощности хватит 2 таких ленты запитать, а будет только половинка. Как бы здесь его тратить не вижу смысла. Он будет куплен подешевле потом и поменьше, специально для этого изделия. Сейчас соединю и покажу на столе, как это просто все соединяется. Ну, это совсем для начинающих, конечно. Соединять просто, даже очень просто. Вот от ленты выходит штекер. Нужно только обратить внимание, что вот стрелка. У контроллера, от контроллера вот выход тоже стрелка. Поэтому стрелка к стрелке нужно вот так подключить. Стрелка к стрелке. Да? Ну, это на управление от дистанционного пульта. И контроллер вот от блока питания. Вход. Все. Включаем в 220. И наша схемка собрана. Если нужно будет нарезать ленту, то здесь она идет шагом 5 сантиметров можно отрезать. Вот по вот этим вот местам. По линии можно резать. И тогда просто последовательно, не путая опять же плюс-минус, спаивать их между собой. И все. И можно делать интересные вещи. После включения в сеть на блоке загорается индикаторный светодиодик. И сейчас попробуем включение на пульте управления на дистанционном. Есть включение кнопочка. А здесь вот цвета включаем, какие нам нужны, да? 4 цвета. А здесь вот можно оттенки регулировать кнопочками. Да? Интересная штука. Ну, я не знаю, на видео видно или нет, что оттенки меняются. Нет, здесь на видео будет незаметно, а глазом это видно и очень хорошо. Ну, а здесь меняем режимы. Может вот так вот всяко моргать. Плавная смена цвета. Ну, думаю, пойдет. Так вот в бухте долго нельзя его включать, потому что там сама клейка все равно нагревается. Нежелательно, я думаю, его долго включать. Поэтому выключаем провод для соединения. Лучше, конечно, было бы взять 4 цвета, но был вот такой, что есть, из того и будем спаивать. Контроллер занял свое место. Но вид изнутри, конечно, у него страшноватый. Все-таки дает о себе знать то, что БУ штекетины в его основе. Ну да ладно, снаружи это не будет видно. Здесь у нас гнездо подключения питания от блока питания. Здесь у нас будет ИК-датчик выходить, инфракрасный. Это чтобы слушался пульта. У нас камин. Ну, а насколько его выдвинуть, там потом посмотрим. Время работы с декоративным камином на сегодня заканчивается. И вот проверим, что же у нас получилось на данном этапе. Включаем 220. Сеть есть. Пульт. Включаем
Ну да, 2 полосы уже есть. Но сейчас не темнота, поэтому сильно-то не видно. Думаю, на камере все равно будет заметно. Выбираем цвет сами. Цвет меняет. 2 полосы работают. Нужно будет потом еще спаять еще 2 полосы и на место закрепить. И будет симпатичнее. И потом уже пойдет облицовка. Сейчас пока такие технические моменты. Режимы меняет. Моргание. Ну, должно быть интересно. Декоративный камин. И плюс он будет еще и в качестве светильника создавать интим в помещении, если нужно. Погода у нас тут-то дождливо. Причем дождь идет не один день. На улице что-либо делать не будешь. Приветствую всех причастных вот к этой вот посылке, непричастных тоже. Но кто приложил руку к тому, чтобы вот это вот появилось у меня, огромное-огромное спасибо. Мы находимся около транспортной компании «Энергия». И сейчас вскроем и посмотрим, что же там мне прислали. Сразу же скажу, что это подарок от группы. Ребята подарили мне для мотоцикла «Урал» вот такую вот хорошую вещицу. Распаковка — это скучно. Распакую, покажу. Распаковал одну коробочку, в ней вторая. Что ж, делаем вторую распаковку. После распаковки обнаруживается вот такой вот генератор. Это из тракторного, переделанный для установки на мотоцикл Урал-Днепр. Только свою шестерню и вперед. Ну, естественно, нужно дорабатывать блок. Вот сделано в Новосибирске. Кому нужно, тот все прочитает. Еще раз спасибо огромное, ребята. Одногруппники. Вот пришел генератор. Буду ставить на мотоцикл Урал. Все будет в видео. И огромное отдельное спасибо Сане Мельчакову за то, что дал ссылочку, и вообще за то, что ты поддерживаешь традицию по подаркам в группе. Все, всем жму руки, обнимаю по-братски. Очень рад. Спасибо, ребята, огромное. И еще дополнение: при тщательном более рассмотрении картона, упаковка тут не пожалели ни картона, ни скотча, обнаружилась вот такая вот инструкция еще по установке. Руководство по установке. Но это уже рассмотрим потом дома и покажу в следующем видео. Всего доброго. До новых встреч. Еще раз благодарствую. И, конечно же, спасибо огромное транспортной компании «Энергия», которая довезла в целости и сохранности генератор. Ну, конечно, они зарабатывают на этом деньги, но все-таки все равно спасибо. Доставка от города Новосибирска обошлась мне что-то в 430, по-моему, рублей. Да, 430 рублей генератора. На этом все. Спешу откланяться. Еду до дома, до хаты. Мне еще нужно на работу. Ну а после работы постараюсь выгрузить ролик, чтобы вы все это увидели своими. Сейчас немного города Куйбышева через лобовое стекло УАЗа.
всегда. За один раз проскочить не успеешь за один светофор. Хотя бы за 2, за 3 переключения успеть проехать. Запищала опять педаль сцепления. Снова нужно смазывать. Как проходят дожди, сырость, и начинает пищать педаль. Но это устранимо. Пайка этой ленты требует небольших, конечно, навыков. Первым делом вот так вот очищаю механически, чтобы были чистые контакты в том месте, где разрезаю ленту. Ну, а потом провода по классике жанра припаиваю. Ничего там сложного нет. Ну и после каждого соединения, прежде чем дальше идти, проверяю, включаю, все светится, моргает, значит иду дальше. Соединить еще одну ленту, припаять, закрепить провода, и с электрической частью будет все покончено. Покончено, закончено, неважно. Монтаж основной подсветки закончен. Еще нужно что-то придумать, чтобы можно было огонь зажигать. Типа там что-то мерцает. Но это такая история, будет или нет, под вопросом. По пятнашке. О новых запчастюхах. Вот что было хозяином приобретено. Навье. Но это навье уже со следами ржавчины. Немного. Да, это нужно все откручивать, маслицем смазывать. Стоимость, да? Ну вот, кому интересно. Головка 22 800. После первой уборки, такой небольшой, все хорошо, очень продул сжатым воздухом. Особенно, что касается резьбы. Даже аж просушил. Где есть масло, тут еще нужно промыть хорошо, еще раз просушить. Почему? Потому что там была вода, ну, антифриз. Там было масло, а при закручивании, как мы знаем, жидкость, она не сжимаемая, и куда-то деваться нужно. Недалеко до беды, если там будет полное вот это вот отверстие, и вообще, если там будет что-то, во что будет утыкаться потом болт у нас. Сейчас мы можем увидеть, какая же тут поршневая, значки, меточки. Вот обратите внимание, стрелочка вперед и какая группа и все такое. Кто знает, кому интересна эта информация, тому интересно. Сейчас хорошо еще раз промою, обезжирю, и можно ставить прокладку и ложить головку на это на все. И просто ложить на это на все. Да, двигатель не отмытый, но помыть можно после сборки. Туда я не лезу. Вот когда соберется, тогда можно будет и помыть, чтобы сейчас грязь никуда не летела. Хотя работать с таким, конечно, нужно было отмыть это, по идее, перед разборкой. Обращаем внимание на прокладку под ГБЦ. Вот интересно, на заводе что были идиоты, да, которые делали вот такие вот отверстия для циркуляции охлаждающей жидкости. И смотрим, насколько тут все зажато, насколько уменьшены проходные каналы для охлаждающей жидкости в прокладке. Смотрим старую прокладку. Почему же здесь нет? Кто что думает по этому вопросу?
посмотрим на головки. А на головке-то тоже отверстие, смотрите. В 4-м, да. В 1-м. И вообще вот они больше. Да, возможно, я совершил великий грех, но хотя бы незначительно, но увеличил вот эти вот проходы жидкости. Обычно 4-му, когда туго достается, ему и так мало жидкости охлаждающей. Недостаточно охлаждения, он перегревается. А здесь еще все зажали, ограничили. Ну, может быть, я чего-то недопонимаю в этой жизни. Расскажите мне. Да, я слышал, что там рассчитывают в прокладке отверстия, там больше, меньше, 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 чтобы там циркулировала жидкость якобы лучше, и чем меньше отверстия, тем меньше разъедает головку, это я тоже слышал, но почему-то производитель в блоке делает отверстия, в головке делает отверстия, вон какие, производитель моторов, а вот производитель прокладок почему-то перестал вырубать. Ну, пишите, кто что думает по этому поводу. Интересно почитать. Хотя, скорее всего, эта прокладка была точно такая же, как ставлю. Просто вот это все, это проедено. Там, где было соединение с антифризом, там вот при легком дотрагивании просто все высыпается. Все. Поэтому вот это все, это просто ссыпается. Видите? Вон что происходит с этой прокладкой. Насколько она проедена. Ну, чего она тут уже могла держать? Ничего. Вон, окаменелости. Просто окаменелости. Да. А ведь прошла она не так много после ремонта. Вы тоже заметили, да? Этот эстетический диссонанс, в который вступает новая головка по отношению с другим, все, что творится под капотки. Ну да ладно. Итак, вот эта вот головка точно так же, как и на старой, так и на новой, не желает только один болт закручивать. Вот в этом месте. Не подлазит. И приходится снимать, откручивать 6 вот этих вот гаек и снимать, чтобы подлезть. Ну, никак. А к остальным ко всем нормально. Сейчас просто немножко подкрутил трещоточкой и пойду за динамометрическим ключом. Протягивать, конечно же, буду уже динамометрическим ключом. Все как положено, все как по книге. А теперь откручиваем весь обвес с головки. Отсюда туда вжик-вжик. Только перед этим наводим частоту, рубим прокладки, выворачиваем шпильки. И да, не забываем, переставил датчики. Датчик аварийное давление масла. Так, температурный датчик. В общем, пошло обвешивание головки.